Когда солнце скрывается за горизонтом, муадзин начинает произносить азан. Это по всему земному шару катится волна ифтара. Все, кто постился, разговляются. По примеру пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, разговляться следует фиником и водой. Мусульмане терпеливо ждали этого часа, и он настал. Что ни говори, почти 19 часов воздержания от воды и пищи – трудное испытание. Поэтому пост считается одним из важнейших видов поклонения. После разговения постящиеся просят Бога принять их пост, простить грехи и все, чего желают в этом мире и в жизни вечной. В Нижнекамской центральной соборной мечети вечернюю молитву провел Юсуф Хазрат. После молитвы все направились на ужин. Этот ужин на 600 человек стоит 40 тысяч рублей и проводится за счет благотворителей. Женщины ужинают в стенах мечети. Они занимают 2 зала. Когда я еще не была в исламе, приходя в мечеть, многие говорили: вы знаете, что такое ураза? Такие были восклицания. Это такой праздник, это ураза, это так приятно держать уразу. Люди не боялись, и люди стремились к уразе. Я не понимала тогда, я боялась действительно. Но когда пришла в ислам, когда и ко мне пришла ураза, то действительно я с каждым годом все больше стала понимать, что это действительное ощущение, это праздник души. Для мужчин уже 2-й год разбивается шатер во дворе мечети. На специально сколоченных настилах постелены ковры. Атмосфера на таких ифтарах тоже необыкновенная. Чувство тихой радости переполняет сердца людей. День прошел легко для меня, в надежде на милость своего Господа. Пожилые люди сидят на стульях, для них специально поставлены столы. Таким образом, организаторы ифтара в Нижнекамской центральной соборной мечети стараются учитывать все нюансы и проводят ужин на высоком уровне. Об этом говорят сами прихожане. Для тех, кто думает и делает намерения, я бы пожелал побыстрее присоединиться к мусульманам, вместе находиться с мусульманами и также вместе проводить уразу с мусульманами, научиться чтению Корана, делать благие, хорошие дела. Слава и хвала Аллаху, Господу миров!